最初に一番幸せです。 Розпілась тільки бігати перед сценою. Займаємо місця перед сценою, перед стульями Майдан читає учасників всеукраїнського право на життя громадянам з інвалідністю! І всі ми є горді. Що ми є громадянами України і виборюємо наші права спільні? Вітаємо всіх присутніх на майдані. Бажаємо всім доброго дня і нагадуємо, що сьогодні тут знаходиться три тисячі людей, людей з інвалідністю, тих людей, які прийшли з усієї України, з усього Києва, підтримати людей рівних з усіма іншими членами суспільства. Права десять років минуло з моменту ратифікації конвенції, яка утримує тих людей, які зараз знаходяться в перших рядах, урівнює тих людей, які прийшли сьогодні, не злякалися дощу, не злякалися того, що їм доведеться приїжджати на майдан. Прийшли, щоб нагадати про себе, прийшли, щоб нагадати десять років тому їхні права. Стали абсолютно такими самими за законом з тими людьми, які не пересуваються на візках, у яких цілі руки і ноги, але все одно багато декларацій лишається лише деклараціями. Ми всі тут сьогодні, щоб відстояти своє право на життя. Я представляю граждан, мирних граждан. которых опалила война. Люди, которые своим здоровьем, своими жизнями рассчитались за это безумие. По последним данным, отчетным данным мониторинговой миссии ООН, которая единственно ведет учет жертвам войны, мирным гражданам, только погибших более трех тысяч, ранено около семи тысяч, среди погибших более двухсот детей. Кто эти люди? Кто эти люди, которые стали жертвами? Это люди, в основном, которые не смогли себя уберечь, не смогли покинуть места, которые были подвержены обстрелам, бомбардировкам. Это те люди, которые никогда не брали в руки оружие, не занимались политикой. Они не знают такое слово ⁇ сепаратизм ⁇ Это люди, граждане Украины, люди защищенной Конституцией, однако оказавшись в тяжелой жизненной ситуации, получив ранение, увечья, контузии, инвалидность, они ощутили, что они в стране своей никому не нужны. Медицинская помощь, реабилитация, социальная поддержка стали недоступны. Но ну, разве возможно нормально люди, некоторые люди в некоторых случаях, даже ампутацию проводят за деньги пострадавших людей. Открытые раны обрабатываются стриптоцитом. Работники МСЭКа, я хочу обратиться к руководству здравоохранения, Министерства здравоохранения, СЭКа. Ну неужели в совесть есть назначать людям Видно, что раны, огнестрельные раны, наторваны руки, общее заболевание или бытовая травма. Но разве это доступно? Кого мы обманываем? Мы с таким трудом добивались, чтобы был принят закон о статусе ветерана войны, чтобы люди были хоть как-то защищены. Практически год прошел с того момента, как на это, этот закон был принят. Принято постановление, разработан порядок. До настоящего времени это постановление, закон этот не работает. Люди остаются незащищенными. Мы понимаем, что бюджет трещит по швам, что в стране тяжело, в стране нет денег, что надо что-то делать. Я знаю, что депутаты, народные депутаты, я не вижу, был кто-то сегодня здесь или нет, наверняка смотрят этот митинг, смотрят наши выступления. И я хочу к вам обратиться, господа, почти уже полтора-два года лежит в Верховной Раде закон о статусе пострадавших гражданских лиц. Ну, немножко души откройте свои, Подумайте о том, что это граждане, граждане вашей страны, которые вас выбирали. Я обращаюсь к руководителям министерств, которые до сих пор не запустят этот закон, от которых зависят судьбы наших людей. Ну, к счастью приходят международные организации, те, которые понимают тяжесть. Европейцы, много европейских организаций, те, которые здесь развернули свои штабы, помогают людям. Но, к сожалению, помощь. Во многих случаях не доходит до тех людей, которые нуждаются в этой помощи. А все потому, что нет групп инвалидности. Я обращаюсь к представителям международных организаций и посольств. Измените порядок, принцип отношения к распределению гуманитарной помощи. Делайте эту работу ну, справедливой. Люди ждут вас, от вас этого. Люди надеются на то, что будет оказана помощь. Я заканчиваю свое выступление, хочу сказать. Ах, война, что ты глупая сделала. Сколько людей перекалечило, и самое страшное, что продолжается конфликт, продолжается эта война, продолжают гибнуть люди. Скажите, сколько должно еще погибнуть людей, мирных граждан, молодежи, которая с оружием в руках находится на передовой? Когда безумие это будет остановлено, мы давно знаем, что был такой лозунг, что за мир надо бороться, что мир должен быть сбережен. Как мы можем сберечь? Я обращаюсь к пострадавшим гражданам, ко всем, которые здесь находятся на площади. Желаю всем здоровья, терпения, удачи и надеюсь, что мы будем услышаны. Что, Валерий Михайлович, мы надеемся на вас, надеемся на то, что именно ваш статус, что вы человек, которому все это понятно. Мы с вами, как говорится, в единой одной лодке. В одной лодке. Поэтому просим вас, пожалуйста, более жестче и более требовательнее. Эти люди должны нас услышать. Спасибо за внимание.